Чеченская свадьба. Как она проходила тогда и как проходит сегодня. Какие из ритуалов исчезли, какие остались. В этом выпуске программы «Хранители национальных традиций» с помощью экспертов мы постараемся ответить на эти и другие вопросы. Чеченская свадьба – это всегда много гостей, подарков и танцев. Невеста в роскошном свадебном платье – внушительное приданое. Согласно ритуалу, из дома отца ее обычно выводит родственник жениха. На улице их ждет кортеж. В одну из машин усаживают невесту. В наше время ее может сопровождать сестра, родственница или близкая подруга. Свадьба, чеченская ли она, или других народов, это особый ритуал, это праздник, связанный с тем, что сформировалась, создалась новая семья. И у каждого народа столетиями, тысячелетиями свадьба сформировалась как обычай, который отражает духовный мир этого народа. И, конечно, изучение, исследование свадьбы любого народа представляет большой интерес, как научный, так и практический. Ибо со временем, особенно вот в результате глобализационных процессов, мы теряем национальный колорит, это естественные процессы, поэтому нужно их изучать и стараться по мере возможности сохранить, конечно, то прекрасное, то ценное, что содержится вот в этих обычаях. Но несколько десятилетий назад свадьба имела некоторые отличия. Не было ни машин, ни особой роскоши. Ее приданое помещалось в один небольшой сундук. Платье украшали вручную и довольно скромно. В назначенный день, как правило, к полудню за девушкой приезжали родственники и друзья мужа, старики, среди которых обязательно был мулла. Впрочем, все эти свадебные ритуалы сохранились и по сей день. Раньше это были, вот у нас считается, фаэтон был. Они все могли себе это позволить, они могли в виде фаэтона оформить и обычную вот бричку там очень красиво, празднично. И сопровождали, естественно, молодежь. Они горцевали на конях, обязательно кто-то из них уходил вперед, предупреждал, что приближается кортеж с невестой. А в родительском доме в это время свадьба. Самая кульминация, разгар этой свадьбы – это момент, когда привозили невесту. Как готовилась невеста к свадьбе, все это зависело от того, у наших ученцев несколько видов женитьбы. Девушка могла ночью без согласования с родителями выйти, скажем так, убежать с женихом. Это можно было сделать по предварительной договоренности. Если невеста вышла без... Парень женился без предупреждения, он отвозил невесту к своему другу, Йосин называется, ученцев. И она там могла находиться и неделю, и 2 недели. Это время для того, чтобы уладились эти отношения, там мах, чтобы все это прошло, и чтобы родители жениха могли подготовиться к свадьбе. И тогда уже невесту привозили не из родительского дома, а с этого места, где она находилась. Чеченский свадебный обряд – это череда представлений, в которые входит музыка, пение и танец. На торжество приходят родственники, друзья и односельчане. Когда невесту приводят в дом жениха, ей на руки дают годовалого мальчика, как пожелание, чтобы у молодых первым был сын. У порога невесту встречает свекровь, которая дает ей откусить что-нибудь сладкое, чаще всего конфетку, и сама съедает оставшуюся ее часть.
Этот ритуал проводят для сладкой жизни и хороших отношений между женщинами. Затем невесту заводят в дом, она становится на определенное место, как правило, это небольшой угол. И сегодня это есть, и тогда это было, когда невеста входит в дом, когда она входит во двор, принято разбрасывать сладостями. Это обычно конфеты. Это, я не думаю, что этот обычай связан с чем-то таким. Просто это желание, чтобы эта невеста принесла радость, сладость, добро в этот дом. И потом бросает или ковер, или бурку. Она, естественно, не должна наступать на это. Тоже проверяется, насколько она воспитана. Она должна все это свернуть, собрать, положить. Через некоторое время невесту выводили к гостям. Ее просили принести воды. Все что-то говорили, шутили, обсуждали внешность девушки. Ее задачей было не разговориться в ответ, ведь многословие – признак нескромности. Невеста лишь могла предложить гостям выпить воды и пожелать всем здоровья. В современной чеченской свадьбе этот обычай тоже сохранился. Вечером молодежь с гармошкой, танцуя, сопровождают невесту к роднику, и она оттуда должна взять воду, прийти и напоить стариков. Как раз вот этот обычай, мот-пастор, может быть, вот сразу в тот же вечер это может и быть. Но вот там по-разному в различных районах, по крайней мере в Наджаюртовском районе, воду бросают иголка и яйцо. И нужно выстрелить вот в это яйцо, и крайне желательно, чтобы яйцо разбилось. Свадебный обычай проходил 2 или 3 дня, в зависимости от района. Гости приходили на празднество с подарками. Женщины дарили отрезы материи, коврики и сладости. Мужчины – деньги или баранов. Потом начиналось пышное застолье и лоузер, то есть танцы. Свадьба могла длиться в зависимости от состоятельности хозяина. Свадьба могла длиться, то есть этот праздник мог продолжаться в течение недели, в течение 3 дней. А вообще вот в каждом районе свои особенности. Вот я из Наджаюртовского района, у нас обычно свадьба длилась 2 дня. В субботу в обед начиналась свадьба, сутки, а до глубокой ночи продолжалась свадьба. Даже если свадьба завершилась там 8-9 вечера, продолжались в виде сингером эта свадьба. А в воскресенье до обеда или там где-то после обеда завершалась эта свадьба. Танцы начинались с краткого приветственного слова. К собравшимся обращался либо старейшина, либо старший из устроителей, то есть один из ответственных за происходящее. Далее он желал всем от души повеселиться, просил, чтобы все были терпеливы и уважительны друг к другу, соблюдали порядок. Начинал танцевальную вечеринку кто-нибудь из почетных гостей. Старики играют большую роль. Во-первых, свадьбу начинают старики. Прежде чем начать свадьбу, самый старший может выступить, призвать молодежь к тому, чтобы они следовали национальным обычаям, традициям, чтобы не было отклонений от этих обычаев. И обычно старики сидят на почетном месте, наблюдают за свадьбой. Старик мог станцевать открыто эту свадьбу. И присутствие стариков – это был сдерживающий фактор для молодежи. Раньше не было такого, как сейчас, чтобы каждый, кто захотел, выходил и танцевал. Но свадьбу вел чос, специальный человек, его называют чос. Пока он не
предложит станцевать, парень не танцевал, и то он из-за вежливости оказывал некоторое сопротивление, нежелание, потом танцевал. На танцах также проходили и знакомства молодых людей. Если парню понравилась девушка, он мог послать ей приглашение через посредницу. Девушка могла себе позволить принять ухаживание, разговаривать, слушать комплименты и общаться. Особенность чеченской свадьбы очень емко, кратко озвучил гениальный чеченский поэт, мыслитель Гадая Магомед. У него есть стихотворение «Есите», и там такие слова: «Магордор дацер хабар хиж, кадлур уацер хаддышн хиж, солозер двухле давахар вел, ухалх едаях шладур дацел». Вот там «Магордор дацер хабар хиж», я не устал бы смотреть в твои глаза, «Кадлур уацер хаддышн хиж», не устал бы улыбаться твоим словам. Вот что делалось на чеченских свадьбах. Что касается жениха, то он не должен был присутствовать на собственной свадьбе. Он также не участвовал и в играх, а веселился в это время в компании друзей. И тогда, и сейчас, если следовать нашим обычаям, жених не должен быть на виду. Он может сопровождать где-то, чтобы взрослые, старики, чтобы не видели его. Он где-то сидит со своими сверстниками, друзьями. Он может сидеть так, чтобы в окно он видел эту свадьбу. Скорее так оно и происходит. Но по нашим обычаям, из-за уважения к старшим, он не показывается у себя на свадьбе и не показывается до определенного времени, пока он не пойдет к родственникам невесты и не пройдет вот эту процедуру. Он должен все-таки скрываться от старших, от стариков. Свадьба завершалась далеко за полночь. Все это время приходили гости, танцевали лезгинку и кушали традиционные блюда. Того, как изменилась чеченская свадьба, она не может не меняться. Жизнь требует того, чтобы кое-что изменилось. Самое главное, чтобы эти изменения шли в положительную сторону, чтобы эти изменения не касались тех сокровенных обычаев и традиций у чеченцев, чтобы они не нарушали эти обычаи и традиции. Сегодня не все обряды сохранились, многие из них потеряли свою актуальность, но некоторые ритуалы в чеченской свадьбе существуют и по сей день.